представление, за то, как ты говорил обо мне, представил меня недавно. Ok, et fantastique pour ces informations intéressantes, toute cette information sur nos fantastiques produits. И, конечно же, спасибо за всю ту интересную, полезную информацию, которую мы тут слышим в течение всего вебинара. Спасибо большое, огромное Варваре. Она, как всегда, фантастически выступала. У нее очень точная информация, очень точная, интересная информация о нашем фантастическом продукте. Alors maintenant, ben moi, je passe sur un autre registre. On n'est plus sur les produits. Je voudrais partager avec vous mon sentiment, mon feeling par rapport au mois de février. Теперь я передвигаю вас вместе с собой в другой регистр. Мы уже не будем больше говорить о продукте. Я хотела бы поделиться с вами вашим видением бизнеса, моим видением, анализ сделать февраля. Parce que le mois de février, les 18 jours, plutôt les 18 jours qui nous restent sur le mois de février sont vraiment très, très, très exceptionnels. Потому что февраль месяц, а если точнее, то те 18 дней февраля, которые нам еще остаются, они очень-очень-очень особенные, очень важны. Ok, il est très rare dans une carrière de networker d'avoir ce genre de timing, ce genre de momentum en termes de promotion. И очень редко такое случается в карьере, в жизни, в кавычках, сетевика, чтобы выпал такой момент. Такой момент времени очень важный относительно тех промоушенов, которые запущены именно в тот момент. Donc, je sais que vous tous, tout le monde, et même les nouveaux qui sont dans cette conférence, vous avez entendu parler on était sur une double promotion actuellement. Я думаю, все вы слышали, здесь упоминалось, что на данный момент у нас идет двойной промоушен, в котором мы все участвуем. D'une part, il y a la possibilité de gagner du cash, de gagner de l'argent, en plus de ce qu'on peut gagner normalement sur le plan de marketing, le plan de commissionnement de jeunesse. С одной стороны, есть возможность заработать наличные деньги, заработать премии, дополнительные получить премии, которые пойдут как дополнительный заработок к тому плану вознаграждения, которым мы зарабатываем обычно в компании. Ok, mais en plus de ça, on peut en plus se qualifier pour une croisière en Méditerranée. Но в дополнение к всему этому, еще как плюсом, можно квалифицироваться на круиз по Средиземному морю. D'accord, donc je pense que tout le monde aime ça, les croisières. Nous, on l'a fait l'année dernière, on a très hâte de la refaire cette année et c'était vraiment un moment très, très, très précieux, un moment très agréable et c'est pas de la publicité, je le ressens vraiment très fort comme ça et je pense que c'est le meilleur schéma de voyage qu'on peut faire. Такие вещи, как круиз, они нравятся всем, разумеется, и это любят все. Мы лично испробовали такой вид путешествия в прошлом году, круиз, и нам не терпится поскорее отправиться и в этом году в новый круиз по новому промоушену, потому что я сейчас не делаю рекламу, это искренне, это действительно прекрасное путешествие, и такой формат путешествия – это самый лучший, какой только может быть, я так считаю. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut faire? Déjà, la première des choses, c'est de se dire, ça, c'est pour moi. Так вот, что для этого надо делать? Первое, что надо сделать, это сказать себе, это для меня, это мое. Ok, ça, c'est pour moi. Je veux du cash, je veux une croisière, je veux être là où ça se passe, je veux atteindre quelque chose dans ce business. Это все для меня. Я хочу получить наличные премии, я хочу поехать в круиз, это все мое. Я хочу преуспеть в этом бизнесе, я хочу получить это все. Dès que vous avez une pensée qui vous dit c'est pas pour toi, ce sera pour l'année prochaine ou c'est réservé aux autres, c'est réservé à ceux qui travaillent le mieux, etc., efface ça de ton cerveau. Как только в твоем мозгу появится предательская мысль, это не для меня, это может быть для меня на следующий год, может, я потом попаду, может, это другие на этот раз, а я потом в следующий раз, тут на этот раз у меня не получится. Как только такие вещи возникают в твоем мозгу, быстро стирай это из своей головы. Donc, si vous voulez aller en croisière, il y a une seule chose à faire déjà avant tout le reste, c'est de vous dire, de fermer les yeux
de fermer les yeux et de visualiser vous-même sur le bateau. Так вот, первая вещь, подчеркиваю, которую вы должны сделать, если вы хотите квалифицироваться и попасть в круиз, это представить себя там. Вы садитесь, вы закрываете глаза, и вы видите себя там. Вы видите себя там уже на корабле. Vous faites comme moi, vous fermez les yeux et vous faites un grand geste comme ça et vous vous retrouvez sur le bateau. Вы делаете, как я. Закрываете глаза, делаете перед собой вот такой взмах рукой, и вы видите себя уже на корабле. OK? Et vous, tout le mois, pendant 18 jours, tous les jours, tous les jours, tous les jours, le mieux, c'est le soir, avant de vous endormir, c'est de vous imaginer sur le bateau. И каждый день делайте так. До конца месяца, все 18 дней, ежедневно, лучше всего перед сном, перед тем, как вы засыпаете, вы видите, вы представляете себя там, вы уже на корабле. OK? C'est très puissant, c'est pas un jeu, c'est quelque chose de très puissant. Et le fait de vous voir sur le bateau pendant suffisamment longtemps, vous allez créer dans votre cerveau des connexions qui vont vous aider à atteindre cet objectif. Это не игра, это серьезная вещь, действующая вещь, это мощная техника. И тот факт, что вы будете ежедневно, достаточно долго представлять себе какую-то вещь четко и ясно, таким образом в вашем мозгу создаются определенные подключения, какие-то зацепки, connections, которые вам позволяют, дают какие-то большие возможности для того, чтобы вы достигли той цели, к которой вы стремитесь. OK, alors, qu'est-ce que vous avez besoin de faire? Так вот, что вам надо делать? OK, d'abord, ces 18 jours, ils sont exceptionnels. Pourquoi? Во-первых, эти 18 дней, они исключительны. Почему? Si je vous posais la question à tous, qu'est-ce que tu préférerais avoir? Une équipe ou du cash? Если бы я всем вам задал такой вопрос. Что бы ты предпочел получить, иметь? Команду или наличные деньги, премии? Une équipe qui te donne des commissions régulièrement ou du cash une fois? Команду, которая тебе дает комиссионные регулярно, или премию на один раз, наличку. OK, je pense que tous vous me répondrez, moi je veux une équipe. Я думаю, все бы вы мне ответили, я хочу команду. Et vous auriez raison. И вы были бы правы. OK, et maintenant si je te pose la question, qu'est-ce que tu préfères, avoir une équipe ou aller en croisière? А теперь, если я задам тебе вопрос, что бы ты предпочел, иметь команду или поехать в круиз? Oui, je sais, vous me répondrez, moi je veux les deux. Я знаю, вы бы мне ответили, я хочу и то, и другое. Moi je veux tout, je veux le cash, je veux l'équipe et je veux la croisière. Я хочу все. Я хочу и премию наличную, и команду хочу, и на круизе хочу быть. Eh ben, ces 18 jours, ils sont très spéciaux parce que justement, en 18 jours, vous pouvez créer tout ça. Так вот, эти 18 дней, оставшиеся в этом месяце, они действительно особенные, потому что в течение этих дней вы можете построить для себя все это. Hein? On sait que la nature humaine veut qu'on ait une carotte pour avancer, qu'on ait un projet, qu'on ait quelque chose qui nous excite pour faire les choses. Мы знаем, человеческая натура так устроена, нам постоянно, как ослу, нужна морковка впереди, для того, чтобы это нас манило, для того, чтобы мы боролись и шли вперед и добивались чего-то. OK, donc moi, le plus grand conseil que je puisse te donner aujourd'hui, c'est d'utiliser ces 18 jours à 200, à 300%. Так вот, самый главный совет, который я могу тебе дать на эти 18 дней. Используй эти дни на 200, на 300%. Используй по полной. De faire de ces 18 jours un challenge de tous les instants, de toutes les heures. Сделай так, чтобы эти 18 дней для тебя были постоянным вызовом. Постоянным, каждый час, каждую минуту. OK? C'est 18, OK, dans le pire des cas, on va dire que dans le pire des cas, tu n'arrives pas à gagner du cash, tu n'arrives pas à te qualifier pour la croisière. В худшем случае, скажем, ну уже в самом-самом худшем случае, тебе не удастся получить премию, тебе не удастся квалифицироваться на круиз. Mais si tu te défonces
chaque jour, si tu es à l'action beaucoup, beaucoup plus que d'habitude, il est sûr et certain que ces actions de masse vont créer des résultats. Но если ты будешь выкладываться, если ты будешь пахать каждый день, гораздо больше делать работы, действий, будешь постоянно в действии, гораздо больше, чем в обычное время, это ясно, что в любом случае у тебя будут высокие результаты. Ты поднимешь свои результаты к концу месяца. Ok, et de mon point de vue, ces 18 jours, même si tu ne te qualifies pas pour la croisière, même si tu ne gagnes pas du cash, ils vont te donner quelque chose qui a une valeur qui est aussi forte que le fait d'aller en croisière, parce que ça va te faire apprendre des choses sur toi-même, sur ta capacité à créer de nouveaux résultats. И если ты будешь на полную катушку выкладываться эти 18 дней, работать так, как я сейчас говорил, я считаю, на мой взгляд, даже если ты не квалифицируешься на круиз, эти дни дадут тебе нечто не менее ценное. Это откроет тебе глаза на твой собственный потенциал, на твои собственные способности, насколько ты способен работать, выкладываться. Это даст тебе нечто очень важное, осознание насчет себя самого. Ok, mais je parle du pire des cas, c'est-à-dire, je pense que c'est pas à la portée, c'est à la portée de tout le monde de gagner des commissions de cash en plus de $75, $200, $800, $1500. C'est à la portée de tout le monde ici. Но я говорю сейчас в самом худшем случае. Но на самом деле я считаю, что худшего случая быть не должно, потому что тут то, что мы говорим сейчас о текущих промоушенах, на мой взгляд, это доступно всем. Все могут заработать эти премии, наличные премии, кэш-бонусы, да, и эти 200 евро, 800 евро, 1200, все эти объявленные премии, они доступны, каждый может их получить. D'accord? Donc, ok, faites de ces 18 jours un moment exceptionnel, faites de ces 18 jours un plan, un programme, un challenge. Так вот, превратите эти 18 дней в нечто особенное, исключительное для себя. Превратите эти 18 дней в вызов для себя, в план для себя, в целую программу. Chaque jour, visualisez-vous dans ce programme, dans cette croisière. И каждый день визуализируйте себя в этой программе, на этом круизе. Faites ce que vous faites toujours, mais démultipliez-le, faites-le 5 fois plus, 10 fois plus. Делайте то, что вы делаете в обычное время, но приумножайте свои усилия, делайте свои обычные действия, но в 10 раз больше, в 100 раз больше. Et surtout, ne gardez pas cette promotion, ces 2 super promotions, ne les gardez pas comme un secret pour vous-même. Partagez-les, partagez-les, partagez-les avec les gens. Utilisez-les pour inviter les gens. И главное, все то, что вы будете делать, не держите это для себя. Делитесь, делитесь, делитесь этим с другими людьми. Передавайте, вовлекайте их в это. Démultipliez les contacts. Приумножайте контакты. Envoyez 10 fois plus d'SMS tous les jours. Высылайте в 10 раз больше смс-ок каждый день. Faites participer vos invités, les gens, dans ce que vous faites, dans votre challenge personnel. Вовлекайте ваших людей, приглашенных людей в то, что вы делаете, ваш вызов ежедневный, который вы поставили перед собой. Une stratégie pourrait tout simplement être de dire je suis en train de me battre pour me qualifier à une croisière au mois de mai, j'ai besoin de ton aide, est-ce qu'on peut se voir, se rencontrer? Одной из стратегий могла бы быть такая: я сейчас борюсь за то, чтобы квалифицироваться на круиз. Да? Я хочу попасть туда. Мне нужна твоя помощь, твоя поддержка. Можем ли мы встретиться для этого? D'accord. J'ai la possibilité de gagner $6000 en cash supplémentaire ce mois-ci. У меня есть возможность заработать дополнительных $6000 наличными, кэш-бонус в этом месяце. Je voudrais te rencontrer pour t'expliquer comment ça marche. Je voudrais partager ça avec toi pour que tu me dises ce que tu en penses. Я хотел бы встретиться с тобой, чтобы рассказать, как это возможно, как это устроено. Я хотел бы поговорить с тобой на встрече об этом, чтобы и ты мне сказал, что ты об этом думаешь.
D'accord. Une autre stratégie pourrait être d'appeler quelqu'un et de lui dire, OK, j'ai la possibilité de te faire gagner $800 en cash. А другой стратегией могло бы быть так, сказать человеку, позвонить человеку, сказать, у меня есть возможность позволить тебе заработать наличными $800, Peut-être plus. а может и больше. Est-ce que tu veux savoir comment? Хочешь узнать как? Oui ou non? Да или нет? OK. Il faut adapter Окей. ça à la personne à qui vous appelez, mais utilisez ça. Надо адаптировать это к человеку, которому вы звоните, но используйте это. OK. Une autre stratégie pourrait être d'appeler les gens, leur dire, OK, au mois de mai, on a de telle date à telle date, je pars en croisière. Est-ce que tu veux venir avec moi? А другой стратегией может быть так, вы говорите человеку, ты знаешь, я с такого-то по такого-то числа еду в круиз по Средиземному морю. Ты хочешь поехать со мной? Je vais t'expliquer comment. Я тебе объясню как. C'est un challenge dans le cadre de mon business. Это вызов в рамках моего бизнеса. Il y a des tas, soyez malins, mais Есть communiquez. куча разных способов. Будьте сообразительными, будьте хитрыми, общайтесь, передавайте это. Rappelez tous vos contacts, rappelez les gens que vous avez rencontrés qui vous ont dit non. C'est pas parce qu'ils vous ont dit non il y a 6 mois qu'ils vont vous dire encore non aujourd'hui. Перезвоните всем своим знакомым, всем своим контактам. Позвоните тем людям, которые вам сказали когда-то нет, отказали. Это не потому, что они вам сказали нет 6 месяцев назад, они вам скажут нет уже еще и сегодня. Это еще ничего не значит. Parfois, les gens ne voudront pas les choses pour eux, mais ils seront d'accord pour vous aider peut-être. Порой люди не захотят что-то для себя, но, может быть, они будут согласны ради того, чтобы помочь вам. Parce que les gens, ils respectent quand quelqu'un se bat pour quelque chose. Потому что люди уважают, когда кто-то борется за что-то. D'accord? Donc, il y a plein de méthodes. Utilisez-les toutes. Полно есть разных методик. Используйте их все. Parlez à vos familles, à vos enfants, à tout le monde en leur disant pendant 18 jours, je ne veux pas qu'on me dérange, je ne serai pas là pendant 18 jours. Говорите, объясните это вашей семье, детям. Скажите, я не хочу, чтобы меня отвлекали, чтобы мне мешали. Меня просто не будет 18 дней. Je veux me qualifier pour gagner du cash, pour aller en croisière. Я хочу квалифицированным быть. Я хочу получить эту премию наличную. Я хочу поехать в круиз. Ok, si les gens rigolent autour de vous, ça doit vous aider, ça doit vous servir de tremplin pour le faire justement. И если люди посмеются на это должно вас подстегивать, это должно быть для вас трамплином, наоборот, чтобы сделать, чтобы им показать. Ok, donc faites de ces 18 jours un moment très, très particulier de l'année. Так вот, превратите эти 18 дней в очень особенный момент этого года. Ok, donc moi, je vous souhaite, mon temps est déjà presque terminé, mais vraiment, je vous souhaite d'être sur le bateau avec nous tous. Мое время уже практически подошло к концу сегодня. Но что я вам хочу сказать? Я действительно желаю, очень сильно желаю вам всем, чтобы вы попали на лайнер, попали на этот корабль вместе с нами. Все. Ok, il est là, le bateau, il nous attend. Вот он, наш лайнер. Он ждет нас.